Сегодня мы в гости Апостоловского районного лицея интерната. Это учебное заведение, которое, наверное, единственное в районе, а может быть и в самом регионе, заговорило о теплой энергоэффективности и стало победителем, заняло первое место во всеукраинском конкурсе энергоэффективной школы. Рядом со мной заместитель директора по научно-методической работе, научный руководитель этого проекта Волкова Нина Алексеевна. Так, в каком направлении сегодня продолжается эта работа и чем вам это интересно? Во-первых, я хотела бы с гордостью сказать о том, что в этом году наш лицей получил очень высокую награду. Мы стали среди 56 школ Украины призерами, лауреатами, которые получили название ⁇ Школа сталого развитку ⁇ Конечно, в первую очередь это благодаря энергоэффективности. Во-вторых, потому что мы сегодня участники всеукраинского эксперимента по внедрению идей сталого розвитку. Ну, а так как мы сегодня думаем о том, что энергосбережение, которое мы уже практически прошли как этап работы, мы не прекращаем работу в этом направлении, а продолжаем, то сегодня мы выходим на новые формы работы. Одна из самых интересных форм работы, которая сегодня у нас в лице и приживается, это прежде всего ученические дебаты. Во время дебатов школьники не просто отстаивают свою точку зрения, они учатся говорить о будущем Украины, о ее проблемах, о ее перспективах. Мы в первую очередь в данном случае сегодня об энергосбережении. И стало быть, они учатся жить в обществе, потому что ведь это не громкие слова. Они не просто учатся жить в обществе, они уже сегодня живут в этом обществе. Они понимают, действуют, доказывают, убеждают, призывают взрослых к тому, что жить нужно, отвечая за все, что вокруг нас. А это, пожалуй, самое ценное, чем мы сегодня живем. Научить подрастающее поколение но ну, с ответственностью относиться за поступки, которые совершаем все мы, это ну, высший пилотаж. Осознание ребенка вот такое высокое. Мне хочется сказать, что очень приятно, когда и дети, и педагоги с гордостью говорят о том, что и школа энергоэффективная. На сегодня это актуально как никогда. Куратор проекта «Энергоэффективные школы» классный руководитель одного из классов Орли, преподаватель физики Лорер Марина Владимировна. Вот уже несколько лет ей эта тема очень близка и значительно для нее самой. Какова сегодняшняя основная задача этого мероприятия? Вы знаете, мы уже не первый раз участвуем в дебатных турнирах. Участвовали в Днепропетровске, в Днепро Оупен участвовали. У нас есть небольшой опыт, но сегодня мы дебаты проводим в рамках нашего лицея. И надеемся, что этот проект шагнет за стены нашего лицея, что в этом проекте примут участие школы нашей громады и школы нашего района. Дебаты, во-первых, это прогрессивная форма. Мы знаем, что сегодня нужно менять формы работы. Дебаты учат многому. Это умение быть убедительным. Это умение быть эмоциональным, умение отстоять свою точку зрения, что очень важно сегодня для каждого выпускника нашей школы. Я думаю, дебаты будут полезны для каждого. И учитывая, что сегодня тема энергосбережения – это обовязок державы, учащиеся не только учатся говорить, но они еще учатся рассуждать про энергосбережение. Тема эта для каждого близка, тема эта актуальна. И участь дебатировать, они учатся, еще раз я говорю, отстаивать свою точку зрения. А мені хочеться доповнити і участь, бути самостійними. Успішної вам і цікавої роботи. Тема сьогоднішнього демонтування, демонтування, демонтування це держави. Мій аргумент сьогодні ми можемо самі навчатися і навчатися інших економіків. Питання економії і економіки електроенергії для населення можна здати з декілька точка зору. Насамперед, де це про прості та малозатратні заходи, які може зробити кожен у своїй оселі. За оцінками фахівців, 40% втрати тепла відбувається за відбувається через вікна, тому можна додатково утеплити, зробити теплову ізоляцію або замінити сучасні ну, замінити на сучасні склопакети. Це може підвищити температуру в кімнаті на 4-5 градусів. Так. Да. Ви казали якісь малозатратні зміни, тобто, як я знаю, що ці вікна, які ізолюються від зовнішнього до середовища, вони коштують не зовсім дешево. Ну, як я вважаю, що краще один раз купити щось дорожче і потім економити, чим ну, купити щось дешевше, те, ще не зберігає енергію, вони все одно витрачати гроші. И подводя итоги сегодняшнего мероприятия, небольшой экспресс интервью с самими учащимися Апостовского районного лицея интерната. Ребят, вот сегодня было интересно, здорово, познавательно и, наверное, понятно. Ребята, так чему же вас учат дебаты? Дебаты учат нас работать в команде. Они учат нас быть убедительными. Дебаты нас учат быть ответственными. Доказывать и аргументировать свою точку зрения.